Добро пожаловать на канал Hard Reset Info. Перед нами находятся часы Xiaomi Watch 2 Pro. И сейчас я покажу вам, как добавить будильник на данные часы. Итак, для этого мы открываем меню и ищем здесь будильник. Находим, нажимаем на плюсик. И теперь мы можем выбрать время, выбрав часы и минуты. И можем также нажать на будильник и настроить здесь повтор, например, выбрать дни. Далее можем включить звуки и вибрацию или выключить. И на этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.